давно, короче, на связь не уходил. Короче, 12 в районе селектора коробки передач. При сдаче назад вперед стуки были какие-то непонятные. В основном, когда назад даешь, било что-то, короче, визуально определил, что вот эта подушка оторванная, короче. В итоге я ее снял. Она снимается не так трудно. Главное, чтобы болты открутились. Купил нульцевую. Она тоже недорогая, копейки стоит. Короче, вот из-за нее он бил. Вот это колечко снять, на место поставить. Короче, такая недолгая процедура. Сейчас быстро закину, все. Короче, вот из-за нее у вас бывают стуки в салоне, где рычаг коробки передач.